Разрушая преграды, врагу мы грудью преградили путь, ни от кого не требуя награды, ни от кого не требуя награды, идя в строю, чеканят шаг защитники свободной жизни новой. Пехотный полк, бесстрашный полк, 11-й мотострелковый. Второго отдельного гвардейского мотоциклетного полка, памяти погибших воинов полка, а также воинов 271-го отдельного моторизованного батальона «Оснас» и 91-й гвардейской стрелковой дивизии, сражавшихся с 1 по 7 февраля 1945 года в ходе восточной прусской операции около поселка Теренберг, объявляется открытым. Земли святой не отдадим ни пяди, земли святой не отдадим ни пяди, идя в строю, чеканят шаг защитники свободной жизни новой. Пехотный полк, бесстрашный полк, 11-й мотострелковый. Пехотный полк, бесстрашный полк. Оно было первое заминировано, а второе, там не было ни одного живого места, где можно было увидеть землю. Вот настолько там были кровопролитные сражения, где как раз проявил себя второй отдельный гвардейский мотоциклетный полк. За эти события было награждено 49 человек орденом Славы. Не требуя награды, ни от кого не требуя награды, идя в строю, чеканят шаг защитники свободной жизни новой. Пехотный полк, бесстрашный полк, 11-й мотострелковый. Пехотный полк, бесстрашный полк, 11-й мотострелковый. Прошли Славянск и Иловайск, Саулку с Горловкой, родной Донецк в осаде. Мы защитим во все века, земли святой не отдадим ни пяди, земли святой не отдадим ни пяди.